Короче, заброшенный лагерь, нахуй. Чайка, блядь. Там есть все. Да. Там пиздец охрана, нахуй. Такая заброшка, блядь. Полный капец, нахуй. Да. Там охрана, короче, нам туда не зайти, бля. Чайка, бля. Здесь уже все прилетело. Там трубы какие-то. Вход запрещен. Ну, поэтому не знаю, как туда пройти. Вон там вдалеке дым. Сейчас попробуем еще надо съездить. Поснимать заброшки. Да, конечно, зарос вообще, деревья пиздец стали. Одни деревья.